Так много участников концерта не часто увидишь в городском парке. Академические, народные, детские хоры, самодеятельные коллективы и ансамбли русской народной песни. Всем нашлось место на небольшой сценической площадке у мех-аттракционов. Хоть вечер и выдался прохладным, зрителей было много. Традиция отмечать с песней День славянской письменности и культуры родилась в России 2 года назад на Красной площади в Москве. В сердце страны артисты вместе со зрителями распевали любимые песни. В этот раз вокальный марафон также подхватили все города и села. Любимые мелодии согревали гостей праздника. Старшие подпевали, младшие танцевали. И всем не хватало только чуточку тепла, которым могла бы порадовать весенняя погода.